Часы пустить. Фары большие. Поехали. Доброе утро. Я Дмитрий Антонов. И вы на моем канале о авиации и о людях, которые работают в ней. Гостеприимный Баку нас отпускает отдохнуть домой. Так что говорим до свидания, Баку. Вот эта гостиница, где мы жили, хорошая, нормальная, никаких претензий практически нет. Погода замечательная. Все цветет. Красиво. Ну, лето хорошо. Там аэропорт. И сейчас выдвигаемся на самолет. Финальный перелет в Лейпциг. И завтра пассажирами домой. Так что home, sweet home ждет нас. Опять работа офис. И в следующем месяце, я надеюсь, будут сюрпризы. Полетели. Прибыли на самолет. Все готово к полету. Ждем паспортный контроль и будем лететь. Все, водило подценено. Осталось только тягач. А там наши коллеги прилетели. Так что Баку принимает много наших самолетов. Это у нас там сейчас что за машина? 208, по-моему. А мы готовимся. Полететь. Экипаж. Кипит работа по подготовке к полету. Сейчас будет произведено запуск ВСУ. А и к нам в экипаж вернулся Алексей Афанасьевич. Это не я. Вот, все, приветствуем. И еще в состав экипажа вливается, вот видите, как вливание происходит, Андрей Сорокин. 10 секунд. Часы. Хорошо. Фары большой включили. 180. Поехали. Двигатели прогреты, расторможены. Хорошо. Взлетный 120. Устанавливаю взлетный 120. Увеличивается режим. Скорость растет. Номинальная норма. Режим 110. 120, параметр в норме. 130. Чуть-чуть разгрузил. 150. Контрольная. Норм. 170. 190. 210. 220. 230. 245. Решение. Продолжаем взлет. Подъем. Скорость отрыва. Высота 10 метров. 285. Шасси убирается. Убираюсь. Фары убрал, выключил. 50 метров. 290. 120, 270, 85. Шасси убрано, створки закрыты. Кран нейтрально устанавливаем. На МВ2 переходим. МВ2. 200 метров, 290. Безопасно. Have a good morning to you. Antonov 5838, about to departure. Radar contact, continue climb on restricted flight level 130. Continue climb level 130 unrestricted. Давай. Сокращение 130. 1.3.0 установлены задатчики. 130. Впереди грозы. Вот, наверное, сейчас запроси right of track due to weather. Хорошо. Bravo 5838, go ahead. Delta Bravo 5838, request deviate to the right. Utilize please. Bravo 5838, right deviation is approved, report trust clear of weather. Clear on call you and clear of weather in Bravo 5838. Грозы. Вот так выглядят на экране локатора. А так выглядят эти тучи в окошко. Сегодня поменьше немножко, чем неделю назад. А перед этим облетали вот таким образом эти грозы. То есть мы влево, вправо, влево, вправо. Как... А так тут прямая линия.
Так что иногда довольно сложно обходить грозы. Летим. Лейпциг, высота 34 тысячи футов. И Серега выделил мне несколько минут и продолжим говорить о Баске. Заканчивая разговор о Баске, мы уже предварительно говорили, что Баска дает различную информацию по различным системам. Вот сейчас вот на кадре под двигателем оборотом показывает положение. Это крайний столбец правой угла установки рычага управления двигателем. Температура за турбиной, мы движемся справа налево. Обороты высокого давления, среднего и вентилятора. Обороты вентилятора определяют тягу самолета. Вот. И такие столбцы, которые позволяют вот, как бы визуально сразу определить, что примерно параметры на одинаковом уровне, то есть двигатели работают, что называется, в пределах технических условий, в пределах ТУ. Это вот есть такая книга, мы переведем кадр по эксплуатации БАСК. Вот, операторов сигналов ситуации самоконтроля БАСК. Вот, например, можно взять, к примеру, систему кондиционирования и регулирования давления. Здесь вот начиная с первой позиции и так листаем далее. То есть тут описаны все коды, по которым можно определить любой параметр, да? По этим кодам вот 287 параметров, это можно углубленно до положения каждой заслонки, до наличия Понятно. управляющих. Ну давай попробуем по какому-то коду посмотреть что-то. Вот. У нас для удобства, например, эти коды забиты на кнопках. Вот сейчас мы попробуем на кнопках. Нажимаем сброс, индикация. Вот, например, мы на второй кнопке по гидросистеме. Это бинарные сигналы, да, нет, это состояние гидрофильтров. Сейчас Понятно, то есть покажу, что все нолики, значит фильтры все чистые. все чистые. Вот на третьей кнопке, к примеру, положение продувочных заслонок САРД или открыто-закрыто, она сейчас в рабочем положении, не в закрытом, и вот этот можем поуправлять вручную, к примеру, мы их сейчас вмещаем, вот кадр 156-157, мы на холод отрабатываем, должны единичкой загореться. Вот, Понятно. 156-158. Вот этот первый, третий двигатель мы Все видим, работает, на холод меняется. ставим. В автомат они должны Ясно. Хорошо, пусть в автомате работает. промежуточные, да. Вот. Все, То есть, ну, система позволяет оценить состояние. А сколько в этой книге кодов всего? Ну, приблизительно По хотя бы. 12 системам, и ну, там в зависимости от 100 до 300 кодов. По каждой, да? Да. То есть это больше 2000 кодов. Но по она идее. не 2000, там, ну, около 1000 этих кодов, они позволяют оценить состояние самолета и до конкретного узла определить его работоспособность. Понятно. Хорошо. Спасибо. Внимание. До скорых встреч в эфире. Но мы уже летим домой, будем где-то в следующих командировках еще что-нибудь интересное рассказывать о самолете. Интересное покажем и расскажем. Спасибо. North Bureau 5838, contact arrivals 126.175, John. 126.175, and Bureau 5838. 126.175, установил. Все отлично, идем, замечательно. Прошли. Включаемся. Твое решение. 150, 280. Хорошо. Полоса в поле зрения. 150. Решение. Пара большое решение, 150. Фары большой включил. Хорошо. До 100 метров 275. Его. Так. Нос держи в это как его. Я понимаю. Ваше разрешение 50 метров. Минимум. 50, 275 скорость. 40 метров, 270. Чуть пониже. 5, 275. 25 метров, 270. 20 метров, 275. Опасный спуск. 12, 10, 9, 8, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1,5 метра. 275 скорость, 250. Интерцепторы вышли. Интерцепторы выпущены. Аккуратно. 4 Что зеленых. ты делаешь? 230. Реверс включил 4 зеленых. Максимальный реверс в норме. Скорость 170.
150. Выключаем. 0, 30. Держи направление. 583, just authenticated the end, 01. Without delay, please 01 and follow the marshal stand 211. Roger, VS 01. Не тормози. 211, small 583. 01. No delay. Да-да. Без задержек. Прилетели в Лейпциг. Работа завершена, все благополучно. Сегодняшний день, хорошая погода в Лейпциге, хорошая погода в Баку была. По дороге не особо болтало. Но на Украину мы залететь не смогли. С югу она закрыта почему-то. Ну, по всей видимости, зона ответственности Одессы, та, которая по соседству с Крымом, какие-то там есть нюансы. Поэтому летели через Болгарию и Румынию. Нам, даже еще лучше было, поэтому никаких проблем в этом нет. Это технический офис нашей компании, это ангарчик. Там на стоянке наши самолеты готовятся, продолжать работу. А мы завтра домой. Как я сказал, немножко отдохнем и дальше работать. Поэтому далі буде обов'язково. Пока.